Таюглядач у Дніпропетровського державного в прямому ефірі програма Час порати». дякую, що ви зараз із нами. Ну що, шановні, з травня живемо вже з новими тарифами. Хто підрахував повний обсяг, той, напевно, прозрів. А далі буде ще а газове питання сьогодні в нашій програмі. Обов'язково дочекайтеся майстер-класу. Там теж актуальна тема і теж буде корисно. Давайте починати прямо зараз. Я одразу хочу представити гостей в нашій студії. бо Вона сьогодні таке шановне велике товариство. Отже, Ярослав Михайлович Редчий, адвокат, керівник юридичної клініки Дніпропетровського гуманітарного університету, Ганна Бліно, завідувач кафедри цього ж університету, цивільно-правових дисциплін. Валерій Іванович Шарапов, помічник голови правління Па «Дніпрогаз» та Олена Федорук, фахівець управління реалізації природного газу, Держпад Дніпрогас. Я Дякую, що ви сьогодні до нас прийшли. Давайте, шановні, розбиратися, бо дуже багато у нас питань. Ну, звичайно, що обурені люди тими цінами, які вони бачать у своїх платіжках. Однак треба ж розставити всі крапки на Ді як формується і взагалі звідки береться, да, ким вона встановлюється, ця ціна на природній газ. Нам розповідають, що вона є виправданою, однак давайте пояснювати. Ви своєї сторони, ви з своєї справової, да, з юридичної. Давайте з вас почнемо. Цена на природный газ утверждена постановлением Национальной комитета регулирования электроэнергетики и принята она с 1 апреля 2015 года в размере 7188 гривен за 1000 кубических метров газа. Цена эта является единая для всех потребителей, независимо от того, это частный сектор или это государственный сектор. Единственное различие в том, что абоненты, которые потребляют газ на у которых установлено автономное отопление, для них газ в отопительный период с 1 октября по 30 апреля составляет при потреблении газа до 200 метров кубических 360 гривен за 1 кубический метр газа. Все, что свыше, оплачивается по цене 7,188. Для остальних потребітелі ціна єдина, і з 1 має те ціна єдина для всіх. Хочеться тут уточнити, знову ж таки. По перше, наголосити для наших громадян, що не Дніпрогаз встановлює ціну, де нет, нет, не знову газ. ж таки. Це постанова кабінету міністрів. Тобто, якщо ця ціна вас не влаштовує, то звертайтеся до Дніпрогазу, да а звертайтеся до національної комісії. От тут дуже така цікава річ щодо встановлення автономного опалювання, де людина сама має визначати, да скільки вона буде платити, якщо в неї таке, чи якісь там мають приходити до неї довідки, чи хтось її має сповіщати? От як тут розбиратися? Бо хтось сидить і чекає, мені там скажуть. Давайте, а потім, відповідь. коли приходить у них так заборгованість, то тоді виникає питання, чому? Вы знаете, каждый потребитель, конечно, в наш век должен внимательно относиться ко всему, что касается платежей коммунальных, будь то за электроэнергию, будь то вот другие коммунальные услуги. Поэтому, когда э, рассчитываешь на какой-то газовый прибор, сейчас надо покупать, конечно, самые современные, если есть возможность, самые энерго, энергоэффективные, будем так говорить. Поэтому каждый э, может посоветоваться. У любого проектанта сейчас очень много, монополии нет у газовиков. Сейчас очень много продавцов, проектантов. Новые технологии мы внедряем, рассказываем. Подсмотреть можно, где, я не говорю, что даже по электронной почте, на сайтах э, фирм, но э, в любом магазине могут объяснить и рассказать все, что надо. И человек может выбрать, слава богу. Другое дело, что э, поменять все это старое еще тех времен, допустим, котлы чугунные, котлы стальные, они водогрейные скоростные, газовые водонагреватели, они очень малоэффективные, с низким коэффициентом полезного действия. Сейчас есть более-менее эффективные. Ну котлы. Раз реклама, да. вы робите. Не, я не, я говорю шарликам, наоборот, да, говорю да, наоборот, те, что сейчас правительство требует менять. Под, подход э, к экономии Да, на до этого воно, нашей страны нас закликало до того, чтобы газификация, да, село да, газификация. повышали уровень газификации. А сейчас эти бабусі, которые не знают, с каких коштів сплачувати за газ, они хапаются за голову и думают, где ж мне теперь вугілля брать, как мне назад плиту повернути. К сожалению, я могу сказать это точно, что э, сейчас у нас несколько отраслей регулируемых государством. Одна из них, это, конечно, газовая отрасль. Все цены регулируется централизованно, нормы централизованно. Нам выдали только лицензию, чтобы мы выполняли условия лицензирования обеспечивали и обеспечивали бесперебойное и безаварийное заснабжение. Средства собираются на спецрасчетные счета, отправляются за газ э, нашему поставщику на нефть из а Украины, оттуда уже распределяется обратно. Нам в виде тарифа. І всім іншим добитчикам, транспортуванням в від їх заслуженого тарифу, який тверждається також регулюється Національна комісія регулювання енергетики і комунальних услуг. О, О, так у нас. Тобто, щоб, да, громадянам, щоб громадянам да. зрозуміти, до якої категорії вони належать, необхідно їм визначитись а, по категоріях, розірвається по яких критеріях: чи використовується газ стільки для приготування їжі, чи для підігріву води і приготування їжі, чи для опалення підігріву води і приготування їжі. Для того щоб врахувати наявність цих всіх приладів, про які я казав попередні, да, доповідач, значить, то необхідно або проконсультуватись попередньо з юристом, але це буде загальне консультування. Якщо вже необхідно детальніше, то до абонентського відділу Дніпрогазу звернутись і вже детально з'ясувати по технічних паспортах. По всіх наявних приладах до якої категорії людина належить, і відповідно які будуть застосуватись коефіцієнти, показники і, і тарифи. І бачите, далі. дещо показання ваші розходяться, да? бо ви говорите, що Почуна. людина має сама визначатися, да? Нет, а куди? юристи наші говорять про те, що все ж таки треба, щоб з вами це спілкування відбувалося, щоб мені, як е, споживачу, все ж таки розповіли, за що я маю сплачувати, як вираховувати оцю. Зина, так, понял. Дело в том, что в постановлении очень четко расписано. Категории на сегодняшний день существует только две. У нас телефонный звонок. Давайте глядача, послушаем. слухаем. Доброго дня, слухаем. вас говорить, будь ласка. Здравствуйте, это Добрый. вы со мной говорите, да? Да, да. Меня интересует вот что. Мы сейчас заинтересованы в экономии газа. Тогда все должны быть заинтересованы в установке счетчиков в каждой квартире. Мы, надеюсь, слышите, Дмитрий Да, но это вопрос очень серьезный. Я недавно был в пункте, э, там, где я платил за газ. Э, так они, там висят везде крупными буквами. Счетчики пока ставить не будем. Это до 2018 -го года очередь. Понимаете, вот это монополисты, они не заинтересованы, чтобы были счетчики. Они заинтересованы, чтобы с нас брать 6 кубометров с человека. Так что это вопрос серьезный, и пускай на это обратят Мишите, внимание. Это первое. Второе, когда я туда пришел, и пока... я пришел на где это улица Володарского, не, не Володарского, ну и не помню, как эта улица называется, то мне для того, чтобы изменить количество состав семьи, у меня было три, сейчас два, мне говорят: давайте несите ваши все квитанции там за шесть месяцев. Какая-то глупость. Я говорю, я плачу, у меня нет квитанции, я плачу в интернете. Если у вас есть какие-то вопросы ко мне, пожалуйста. Что, я не заплатил? Нет, вы заплатили, но несите квитанции, чтобы мы сверили. Я говорю, если бы у нас были расхождения, можно, конечно, сверять. Но если у нас нет расхождения больше того, я заплатил мы уже за апрель. У вас питание да, да, но, но том, что до процедуры, да, у этих взаимодействия с том, и что, ну, Вы все равно должны к нам приходить все время и сверять. Это наглость просто. Чому? Тому що в основному э, люди вже пожили туди ходять. Я кажу, у мене ноги больші, я не Так, могу ми дякуємо. Давайте ми дамо все ж таки змогу і час відповісти. От давайте перше запитання щодо, поки лічильників не будемо да, торкатися, а от саме оця комунікація. Ці комунікації підтримують. Всеми нормативными документами. Они прописаны в договоре. Они Давай прописаны потом... в а закон. Значит, Мало знать, надо обязательно сверху я... делать для того, чтобы абонент знал, сколько он должен государству за газ или через паудня про газ. И чтобы мы проверили, правильно ли он платил, по тем ли ценам? Потому что цены, как вы заметили и нормы, меняются очень часто. Иногда это заводит в заблуждение абонентов, и они продолжают платить в том же режиме, а проходит. 5 месяцев, 6 месяцев, полгода в год, и ему начисляют задним числом за весь год. И получается, что его необходимо уже отключать. Поэтому, если предлагают принести квитанции, это значит что-то не ясно. И абонент, в принципе, я говорю для всех абонентов наших, уважаемых города, приходите в службу абонентскую, в любом случае возьмите свои квитанции. Я не говорю там за три года, ну, добре, но хотя бы вот, за финансовый год. Зараз выпаду, коли є электронный Сейчас есть электронный расчет, и поэтому очень много еще повысилось, много нюансов. Заходят счета с других городов. Там, потому что абоненты иногда ошибаются. Пишут не про газ. А есть у нас не про петрол, газ, криворож газ. Иногда газ хватает в компьютер и пересылает совершенно на другой расчетный счет. Поэтому предлагают абонента: вы заплатили с квитанцией, покажите. Ага, через терминал платили. Видите, здесь написано, что-то попало в непрозежин с газ. Соединяемся, решаем через приватный банк. Значит, надо, ничего Что? тут страшного нет. Все бухгалтерские документы на всех уровнях, все финансовые документы. Есть такой э, режим. Проводиться акт сверки, і он приписан постановлення кадміни в договорі. Нічого страшного тивіться. Ну, ну все ж таки, в мене виникає безліч питань щодо цього. Система електронного розрахунку була введена для того, щоб полегшити життя і вам, і нам, так? да тобто вам, постачальникам, да. нам споживачам. Виявляється, що от як насправді відбувається, то тут людина має вистояти величезну. Чергу, втратити безліч нервів, тому що треба якісь квітанції, яких немає в наявності. Тобто, де логіка? Можна, я зараз ще скажу це як не в оправдання, а в то, що Все прогрессивное, все же наступает. Еще у нас один телефонный Хорошо. звонок, у нас не будет. Поэтому Давайте мы сейчас, вот, я считаю, что через э, месяц буквально, или второй, будет личный кабинет каждого абонента. Он сможет не только показания сейчас уже можно дать, но может посмотреть свои расчеты, может проконсультироваться и может уже общаться с чрезвычайными... Это фантастика, которая приведет еще ну, до большего Я думаю, нет. Там будет то, в режиме онлайн. Слушаем у глядача, говорит, будь ласка, доброго дня. У меня вопрос, значит, вот смотрите, хотели мы поставить счетчик, пятиэтажка у нас, Почему? хрущевка, значит, и собрали денежки, все. Под вот представители те, которые, значит, частные, скажем так, люди, они берут очень огромную, баснословную сумму. А Блин. вот газ говорит, у нас очередь на сколько лет теперь. Позвольте, вы цены уже повысили с 1 мая. Блин. А счетчики, неужели это такая проблема? Ну, не знаю, как-то надо решать этот вопрос. Мы дякуем вам за запитание, да, лучше проблема ли, и ли, плавно ли. переходим так. к счетчикам. Так. Что я могу сказать? Вот эти два-три аргумента, повышение изменения норм, повышение цены, они произвели к тому, что даже закон Украины про коммерческий облик природного газа Планируют с 2011 года до 2018 постепенно установить счетчики бесплатно для абонентов. Но в этом году получился парадокс. Необходимо столько сварщиков, рабочих, слесарей, приборов, учета, труб, которые на все 7 лет планировались, надо в этом году использовать. Таких ресурсов нет и не бывает. Поэтому мы над программой бесплатных счетчиков работаем. Сейчас и... и на сайте по Днепрогаз выставляются э, объявления, на какой улице, когда будет устанавливаться счетчики То бесплатно. зараз вы заявите от, да. на аудиторию и скажете, да. что, по-перше, это не вы подвищаете тарифы, не Днепрогаз подвищает Нет, тарифы. я же сказал однозначно, подруга, это регулируемая что государством цены. существует да. программа, однако не вистачає еще э, коштів для того, чтобы она была... Да. Эта программа финансируется опять же МКРЕ в форме добавки к тарифу. Но его добавляют постепенно из года в год. Не могут сейчас обеспечить тариф нам такой, да, чтобы мы закупили все счетчики на 5 лет и все одновременно в один день установили. Просто опять же цена на газ повысится. То есть за великим рахунком, або мы звертаемся до монополиста, и выставляет нам такую цену, и мы тогда сами устанавливаем лечебники, однако все равно нужно у вас их узаконивать, так? Узаконивать придется. Ну, ну, монополии на установку счетчиков нет. Есть специализированные организации, которые имеют право работы на газопроводе. Сегодня у нас, вот, да, что? Не ну, ну, у нас. На самом деле, ну, я прошу прощения. Да. Здесь, как бы, во-первых, что такое понятие бесплатные счетчики? Действительно, как бы? Для газ, да, выставляет счетчики для абонента. Если абонент заинтересован все-таки в учете газа сейчас и он понимает, что он сейчас не попадает в период установки бесплатных счетчиков, то, ну, он прежде всего заинтересован в том, чтобы приобрести счетчик, как бы, получить соответствующую техническую Документацию и после этого узаконить в Горгазе. Да, это, наверное, плохо, потому что тарифы повысились фактически на 700%. Однако здесь вот та ситуация, когда другого выхода, ну, увы, нету. И э, юридически, как бы, э, Горгаз действительно прав в этой ситуации. Почему? Потому что ресурса, который бы предусматривал такое установление, одновременно установление огромного количества счетчиков, у него нету. Кроме того, мы уже говорили о том, что в данном случае тарифы устанавливаются НКРЕ. То есть это не конкретно коммерческая организация, устанавливает тарифы, которые считают, ну, Допустим, в Днепропетровской области, в отличие от коммунальных предприятий, допустим, воды, которые устанавливаются непосредственно органами местного самоуправления по согласованию с антимонопольным комитетом. Поэтому здесь либо абонент заинтересован, и он тогда за свои деньги. Да, не маленькие, это объективно. Но это дает экономию, скажем так, как минимум там на ближайшие 3-5 лет. вот так от получається зараз пірне питання бо з такими тарифами, то тоді знаєте... ще е, теза така. Якщо такому ну, випадку, да, виникає ситуація, що одні е, споживачі знаходяться в привілейованому становищі по відношенню до інших, інші несуть більше розтрати матеріальні, ніким не компенсовані тільки за рахунок того, що державний механізм встановлення дай взагалі потужності встановлення е, лічильників вони. Не продумані і не пов'язані мі... з лістом тарифів. Тоді, будь ласка, якщо так, чи два через законопроекти, гай е, відповідні суб'єкти, які мають право ініціативи законодавчої, подадуть законопроект. Що ті особи, які за свій рахунок будуть ставити компенсувати, лічильники, компенсувати йдемо. на окремі рахунки ці кошти, якщо держава не в змозі забезпечити права громадян, це взагалі можливо чи це утопія? Це можливо, но опять же говорю, так як ми, так, охорити? як ми маємо ліцензію, і дієством правовому полі треба нормативні документи да, це законопроект відповідно від ініціатора повинен виступати, від суб'єктів, які мають право подавати, від нардепів, будь ласка. Да. Тобто, ми, як споживачі, да. маємо звертатися да. до наших народних, народних депутатів, депутатів от, з да. такими от пропозиціями і проханнями, щоб вони внесли отакі от зміни да. до, да, до нас наших... і можна в дальнішому компенсувати толі в формі. предоплаты за газ, да. это останется, то ли в какой-то форме. Но такие предложения есть, к сожалению, сейчас специалистов внизу никто не спрашивает. Делаются все законопроекты, раньше нас приглашали, советовались, разрабатывали, апробировали. Сейчас делается сверху. А вырубить уже как да. Видите, зараз. Зміна тарифів, однак є дуже багато питань щодо старих тарифів і перерахунку за пере, е, ну, пере, перебільшення норми цієї мінімальної 2,5 тисячі. Чому? Люди, у людей виникає питання, знову ж таки. Я, припустимо, там, перебрав на 10, 20, 100 кубометрів, ну якщо 500, то вже якось не так образливо, а от якщо 10, 20, а маю сплачувати за новим тарифом за цілий рік доплачувати. Чому? Это, это, это точно да. так же предусмотрено правилом, пред, правилами предоставления населения услуг по, по газоснабжению. Эти, этот порядок утвержден постановлением Кабинета Министров 2246 9 декабря 1999 года. Это прописано это в, этом, нас, в этом порядке и предусмотрено точно так же этим нормативным актом, если человек по, по результатом потребления газа переходит в другую ценовую категорию, ему производится перерасчет всего объема потребленного газа за прошедший период. Это может быть как в меньшую сторону, так и в большую сторону. Но производится именно перерасчет всего объема годового газа. То, то, наверное, это например, прописано в по... лимиту да. пропустимого Есть утвержденные, есть утвержденные э, критерии там, до двух с половиной утвержденного объема до двух с половиной тысяч метров кубических газа до шести тысяч и свыше шести тысяч до двенадцати и свыше двенадцати. Вот по если человек переходит в какую-то другую ценовую категорию, ему производится полностью перерасчет за прошедший год. И судитьсяся абсолютно это сейчас... Мышленно, потому что это прописано, даже формула расчета прописана в постановлении Кабинета Министров. В этом производится перерасчет. Единственное а, положительное. да? Ди нет, это она ежегодно она изменяется, ежегодно але дополняется. А с 9 не декабря? Не декабря не но, было. 99 -го, да. 9 -го да. декабря 1999 -го года, да. Раньше оно не было так актуально, потому что тарифы были знаете, сейчас тоже положительный фактор. Эти нормы, дифференцированные от объема газопотребления, сейчас уже изменились. Новым же дополнением к постановлению они уже отменились, дифференцированные нормы газопотребления. Сейчас новая цена, новая норма. Так, Теперь, да, теперь, да, теперь практически перерасчет уже не будет производиться в дальнейшем, в зависимости от норм газопотребления. До двух с половиной ты взял, или выше двух с половиной или три. Тогда это было, конечно, мы предлагали тоже на правительстве на совещаниях в МКР, что во всем мире потребляешь меньше должен платить как-то больше, компенсировать. Если потребляешь массово, оптово, как большие промышленные предприятия, там цена везде меньше. Но у нас с целью экономии газа решили, потребляешь больше и плати больше. Или эконом. К сожалению, так ну, у нас це сейчас не, такая не, политика не и сейчас. Это не все-таки треба как-то громадяни, промысловцы. Да, но у нас, к сожалению, пока так. И мы ничего поделать не сможем, и даже наши предложения сейчас не рассматривают. Mm -hmm. Зрозуміло. Что касается э, все-таки э, такой речи, как э, ну, пільговики на сегодняшний момент. Есть такая категория, да, пельги? Конечно, да, есть категория есть. граждан, которым законодательством предусмотрено э, сокращение оплаты за потребленный газ в размере 25, 50 или 100 процентов. Это достаточно широкая категория граждан, очень много льготной категории. Это Добрый, и ветераны. субсидии и пильги. Это <coughs> одно и то же самое. То есть тот, кто имеет право на пильги, то имеет право на субсидию? Право на субсидию имеют абсолютно все. все. Однако, если он уже имеет пильги, то он может... Конечно, конечно, граждане, которые имеют льготы, да. они имеют право оформить точно так же и субсидию. Единственное, что льготы входят в, в, как бы в доход граждан, когда рассчитывается размер обязательного платежа, учитываются эти льготы, которые он получает от государства. Но имеют право на субсидию абсолютно все. Единственным ограничением на сегодняшний день для получения субсидии является только, если человек в, в предыдущий календарный год оформ, произвел покупку на сумму более 50 тысяч а гривен. А есть? Заборгованность не является ограничением для оформления субсидий. То -то чему, Даже что при наличии задолженности... Прописано, да, за предыдущий год приобретение на сумму свыше 50 тысяч гривен. Не уточняется, но это не имеется в виду Нет задолженность, ни какая-либо доход. Это конкретно приобретение. Добре, а давайте за борги. Все ж таки на населення зараз дійсно ну вимушено просто якісь частини сплачувати. Да? от що ви скажете, скільки боргу по перше зараз висить на населенні? Ну що я можу сказати по стану на 1 января? У нас долг за населенням числився 73 три мільйони. Ну там Это на 1 января 2014 года. Сейчас увеличился дом. Сейчас 108-117. Вот и гривен. чего мы Значит, но Нельзя сказать, что это связано именно сейчас с расчетом по апрелю месяца. Зимний период всегда есть тенденция ну, повышения задолженности, но она компенсировалась населением постепенной оплатой в летний период. Сейчас, я боюсь, этого не произойдет, потому что и летом цена поднялась практически для тех, кто пользуется плитами, в 7 раз. Тепер переходимо до іншого, Да? заборгованість в тебе зростає? Чи існує якийсь такий ліміт заборгованості, коли тобі вже точно прийдуть і відріжуть? Значить, по постанові 2246 заборгованість, і вже е, є та заборгованість, яка спожитий газ за місяць раніше, повинен сплачуватись до першого. Е, ну, до первого числа. Это месяц, месяц. Да? Но мы практически в соответствии с постановлением кадмина пока предупреждения идут, пока второй раз абоненту дать возможность заплатить, потом опять получить одну информацию, ту же квитанцию принести, проходит в целом около двух месяцев, ну до двух месяцев. Но мы считаем, если честно, после трех месяцев начинаем работу с абонентами, даем возможность абонентам полностью рассчитать. Вот вы говорите, да. начинаем работу с абонентами. Какой способ это происходит? Вы им телефонуете, вы им насылаете какие там, не знаю, Довідки для того, чтобы они сплотили заборгование. Что вы делаете? Вы ви их выкликаете в суд? Чи как? Работа ведется по трем направлениям или четырем. Во-первых, в процессе работы с населением при выполнении планового технического обслуживания, внепланово, аварийный заявок, туда попадают все службы. Стараются, чтобы один раз после отключения не отключать, второй, третий повторно разы. Вот. Поэтому предупреждения разносятся как письменно, предупреждения бывают устные. Контролеры ходят по некоторым категориям, особенно льготники-субсидианты, там надо считать очень четко, практически каждый месяц. Сейчас есть в режиме онлайн, есть специально инфо-контакты у нас, там можно сообщить свои показания счетчиков, и вам ориентировочно расскажут, какая у вас задолженность. Добре, якщо, у от я к до вам хочу обратиться. Что а, ну, мы делаем, если мне пришли отрезать газ? Ну, в данном случае, если действительно у нас не отрезают, как такого понятия у, да, да, у, да. у нас просто отключают от потребления, то бишь делать невозможным да, дальнейшее потребление. Но прежде всего, если в данном случае должности действительно существует и вы не платили за использованный газ, как бы, то естественно нужно рассчитываться. То есть для этого необходимо все-таки мы возвращаемся к теме оформления субсидий. Вот необходимо обращаться в абонентский отдел. вплоть до того, что проводить реструктуризацию задолженности и таким образом вырабатывать какие-то механизмы погашения в дальнейшем и запуска все-таки работы газа. Если же действительно ситуация возникает, что вы не согласны с теми тарифами, то необходимо, конечно же, обращаться в суд. Судебных, скажем так, дел в в районных судах города Днепропетровска огромное количество и по взысканию задолженности со стороны Днепрогаза к абоненту, и также как бы в том числе и когда абоненты судятся с Днепрогазом, когда они не согласны с перерасчетами. А на чью корость? А, ну, скажем так, в основном, конечно же, люди должны, но это объективно, особенно когда стоят счетчики, есть четкое показание счетчика, то, соответственно, и человек не платит, и не платит, причем так вот хронически, скажем так. Естественно, суды принимают решение в пользу Днепрогаза. Потом вопрос еще становится другой о реализации этих решений. То есть, ну, грубо говоря, получить что, решение суда. Их да, их то есть в данном случае, ну там уже исполнительная служба и налагает аресты на недвижимое имущество и так далее. То есть, ну, пытаются все-таки как-то вынудить для того, чтобы люди рассчитались, либо хотя бы начали рассчитываться. Однако, как бы все-таки надо следить за тем, чтобы задолженность, скажем так, не возрастала и все-таки как-то погашать. Это, опять-таки, путь оформления субсидий, и либо текущие платежи. Но если даже вы не успеваете что-то оплатить, вы должны все равно платить. Вот я, как бы всегда скажу из того, что платите. Да, вот грубо, говоря, пришла платежка там на 700 гривен, не хватает денег, субсидии не успели оформить, но платите 200 гривен. То есть никогда, всегда не про газ, как бы как коммерческая организация поставщика, она заинтересована в абоненте. Ей хуже отключить его вообще, Чим получать нього все-таки дії? Це нормальний комічний процес, як как би. Бы. Поэтому платіть, хоч по трохи платить. Ми взяли тільки газове питання, ще безліч. І да, вода, що, і електричество. Це ЖКХ. Да. Немає вже часу. Я вам вдячна. Знаєте, що от я для себе винесла, я думаю, що наші глядачі зрозуміли, що все ж таки ну, це наша справа слідкувати за те, за що ми сплачуємо і скільки ми сплачуємо, і не припускати заборгованості. Це по-перше. А по-друге, ну, висновок який давайте оформлювати субсидії, спробуємо хоча б це робити. Да? Бо все ж таки, якщо держава дає цей шанс, я думаю, що про субсидії і оці підводні течії, про які зараз всі говорять, ми поговоримо окремо. Дякую вам. Всім нам все ж таки бажаю знайти ті кошти для того, щоб, щоб вони в нас були, да? за те, щоб ми сплачували і не були боржниками перед вами, перед державами, перед собою. Зараз для вас відео потім зустрінемося на іншому майданчику, поговоримо вже на іншу тему. thank